Посмотрите, к нам котик пришел. Он не подозревает, что мы педофилы. Точнее, эти, блядь, зоофилы. Вот и свой хороший. Смотрите, как их тут много. Давай на обратном пути им сосисек принесем. Давай. Ребят, пиздец, вы такие имя в жизни, блядь, не вид... Улица Кирпичная, выемки, улица Газопровод. Что, блядь? Сейчас находимся в районе, где я раньше учился. Представляете, такая ностальгия, пиздец. Я еще здесь жил. Где-то два года с половиной. В этих областях, районах. Кате показываю экскурсию. Катя, смотри, это говно. Ребята, полные сосиски, сардельки. Кормим Федора. Федоров. Федор. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. На сосиску. На Федор. Блять, у меня не жрут, у Кати жрут. Я за шею дырку, ходишь как дырявый оборванец. А ничего, что ты этот, блять, так и было, так и есть. Заебали. Это так и есть, алло, блять. Сосисками воняет, и кошек гладил. Ребят, ну это пиздец, это такой гейтер Аврора. Просто ее прорывает каждые 10 минут, она говорит. Илья, я хочу ссать, я хочу в туалет. Ой, спасибо большое. Знаете, куда мы пришли? Мы в туалет. Потому что у нее гейтер опять прорвало. А у нее гейтер прорвало. Думаю, Катя кличку, она полчаса ссала в туалете. Екатерина Бурлящая или Екатерина Прорвало? Короче. Здравствуйте. Прорвало не только у Екатерины. Такой странный салат ем. Здесь киви, курица. Что это, как эта красная штучка называется? Ну, я и говорю. Вот, гранат и какой-то соус еще. Очень странно и вкусно так. Катя диета, она решила так по мелочи. Немножко борща наебнуть. Тарелку больше, чем ее ебло, как говорится. А потом сым каждый час. Такая продавщица из Нижнего Тагила, блядь. Говорит, какие у тебя глаза? Голубые? Ты не знаешь цвет моих глаз. Не знаю. Какие у тебя глаза? У тебя муродилка. Говорит, похоже. У меня вообще-то зеленые глаза. Ну, вообще похоже. Это типа новое обновление? Да. Ребят, посмотрите, такая ностальгия по зиме. Ёбаный рот. Вы посмотрите, как дети крутятся. Пиздец, голову у них кружит до упаду. Ой, блядь, ёбаный в рот. И как Катя, давай. Вжух. Катя обдолбалась антидепрессантами, и все нам все похуй. Да ничего не пила. Кате все не нравится. А мне нравится, только я чувствую себя неполноценным, блядь, смотря на детей, как они хуярят. Помните, я рассказывал про химчистку Диана, добрый вечер, которая костюм мне не отстирала. Отдал я свою курточку, блядь, белая, все заебись. А бирок-то, сука, нету бирок. Диана все сожрала. Девушка, успокойте, пожалуйста, Катю, у нее прорвало, господи. Заткните ей чем-нибудь эту дыру ее огромную. У нее она незатыкаемая. Катя ходит и говорит, а где сходить в туалет? Писать хочу. Да сколько можно, блядь? Вот посыпь уже. Что? Мне чтобы писать нельзя. Нет. Я хочу. Завяжи свой хуй в кулак. Пиздец. Короче, ребят, реально нет бирок Альфа Индастриал. Нахуй это хуй? Дед, знаете, что случилось? Так вы не представляете. Катя сидит в Тиндере и общается, переписывается. Пиздец. Вы посмотрите. Да, конечно, ты мне в глаза посмотри. О. Ты сидишь в Тиндере и на меня врешь. Вообще, ты и есть в Тиндере, блядь. И что, это не мы с тобой там и познакомились. Увидимся в Тиндере, зай! Подожди. Чего? Ноги не побрила. Почему? Потому что... Вот знаете, как мы живем? Катя мне звонит на компьютер, блядь. Чего ты мне звонишь? Не игнорируй меня, включи сериал. Да сейчас, блядь, включу! Ребята, мы решили с Катей к выводу тому... Давай, вылезай, вылезай! Мы будем выращивать гумунку. Давай. Вот первый, второй, и все, и на месяц. Если, сука, бахнет, ты будешь вытирать. У нас плита еще сломана, представляете? Смотрите, мы включаем плиту. Вот, нужно... Тут так не должно быть. Нужно зажать. Она нихуя не работает. Нихуя! Дорогая, приготовь мне, пожалуйста, яичницу с двумя яйцами. Да, хорошо, дорогой, сейчас. Одна нога слева, другая у микроволновки. 5 минут. Готов. Спасибо, да мне.
Но это тебе кушай. Как же вкусно я приготовилась. Мне следует сделать книгу рецептов. Свою книгу. Я такая умная, пиздец, тортила ебаная. Подумали, и с Катей решили, что смеяться будет по-другому. Будем. Мы, давай, раз, два, три. С ручкой. Ай, бля! Ты сам придумал эту идею. Ты сама придумала эту идею. Ты сам придумал эту идею. Я придумал идею с гнилым элементом. А вот Джонни, нет, он... Нет, нет, это была твоя... Нет, это была твоя идея. Твоя идея. Ты сама придумала эту идею. Ты сам придумал эту идею. Это был твой заговор. Это был твой заговор. Это была твоя вина. Это была твоя игра. Это твой заговор. Твой. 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 Ты сам сказал, что... Ты ведь сам все начал, Боб. Я не желал... Ты ведь все сам начал, Боб. Ты ведь все сам начал. Хватит слушать всякую ерунду. Больно. Актерского мастерства. Греет. Приходите, либо и уебывайте. Что хочешь? Всю ночь. Ори, всю ночь! Ты сам придумал эту идею. Ты сама придумала эту идею. Ты сам придумал эту идею. Нет, нет, я придумал идею с гнилым элементом. А вот Джонни, нет, он... Нет, нет, это была твоя... Нет, это была твоя идея. Твоя идея. Ты сама придумала эту идею. Ты сам придумал эту идею. Это был твой заговор. Это был твой заговор. Это была твоя вина. Это была твоя игра. Это твой заговор. Твой. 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 Ты сам сказал, что... Ты ведь сам все начал, Боб. Я не желал... Ты ведь все сам начал, Боб. Ты ведь все сам начал. Хватит слушать всякую ерунду. Больно. Актерского мастерства. Греет. Приходите, либо и уебывайте. Что хочешь, всю ночь. Ори, всю ночь! Братва, у меня самый жесткий контент. Не вина, палку! Представляете, новое видео будет уже через 30 минут, 17:30, уже в моем инстаграме. Пиздец, вы там такие горгульи, вы там, Катя такая там, ты чмошница. Горгулья. Ты горгулья, ты зачем мне в душ, блядь, зашла? Я давно ничего такого не снимал, так что сейчас для меня снятие новых видео, это какой-то стимул. И надеюсь на вашу поддержку, пишите комментарии свои, обязательно сохраняйте видео, чтобы все видео были у вас в ленте. Блядь, а можно, когда я говорю, не сидеть, не... Ночи не снимал, так что буду исправляться, как уже вам говорю, блядь. Лицо просто Кайли Минок, Кайли Дженнер, блять, вышла на дорогу и сбила с машину. Пишите в комментариях на горгулью. Вам соседей жалко, да, из-за того, что мы наших разборок. А меня вам не жалко? Вы посмотрите, вам меня не жалко? Ну, я фоткался, руки замерзли. Ты всегда такая разная. Катя такая разная, иногда просыпаюсь и не узнаю, с кем я нахожусь вообще. Ну, ты просто разные парики. У тебя разные парики. Это не парик. Шея одна. Говорит, у меня шея длинная. Знаешь, почему? Почему? Ты, потому что шея длина. Шея длина. Я Катя, Вестлый. Нет. У тебя шея длина. Шейдина. Пока мы поехали в Сан-Тропе, ребята, выкладывайте в свои истории самые смешные с горгульями. Я буду к себе добавлять. Горгульи в дело. Горгульи, вперед! Ты горгулья. Привет. Только так горгулья сидит, ноги растопырку. Шея длина. Я очень люблю Белова. Горгулья, ты горгулья, и ты горгулья, вы все горгульи. Горгулья. Я тебя тоже люблю. Вот это горгулья. Блядь, списал мою кофту. А это солнышко оставить мне сигарет. Лежит моя горгулья. Отдыхает. Пушка, кошмар, я вас спалил. Знаете, кто вы? Вы не горгулья, а вот она горгулья. Реально, вот люди тут идут, все подтвердят, что ты горгулья. Самая настоящая. Ты горгулья. Иду я, иду. Девушка, а какое у нас настроение, признавайтесь? Какое настроение? Девушка, вы куда? Какое настроение-то? Девушка, а как же настроение? Тутти-фрутти.
тутти-фрутти настроение. Да? Вот, да, у нас тоже. Идем мимо девушки, и она говорит, подними свое настроение вместе с тутти-фрутти. Я такой, ах вы, у меня спиздили все. Я подошел и сказал ей, какое настроение, ну, она засмущалась. Смущалкина. Как вот? Жух. Ой, здравствуйте. Я хочу сообщить, что раньше я был эмо, но теперь я горгулья. Я нашел свое призвание в этой жизни. Дед, ее опять прорвало. Ее опять, блять, прорвало. Сколько можно ссать? Тобой никуда невозможно пойти. И волосы, самое главное, линяют. Волосы линяют, представляете? Жди, конечно, меня, извини, я перебиваю тебя. Ребята, если вы хотите нас встретить в Москве, ищите нас у туалетов, у био, у обычных, у стандартных. Мы будем ждать вас там. Вы в туалет, а мы уже сходили. Холодную осень нужно согревать своих любимых и близких теплыми словами легонечко на ушко. Горгулья, раньше у меня были тараканы и вши в жопе росли, а теперь ты выросла и спустилась. Сам ты горгулья. Горгулья. Ты горгулья. Ты горгулья. Ты горгулья.